Дорогие друзья, прежде всего мне хотелось бы сегодня сказать всем огромное спасибо за обратную связь, которая у меня есть. Так приятно специалисту получать не только вопросы о боли, но и добрые, теплые ваши письма. Спасибо вам большое. А я сегодня хочу коснуться темы, опять она пришла из письма, темы «люблю или не люблю». Письмо такое очень интересное. Девушка и парень встречаются 5 лет, живут вместе, все у них хорошо. С виду замечательная пара. Единственное, что женщина жалуется на то, что он ее называет мышарой, сам он котяра, живут они прекрасно, покушали, секс 1 раз в месяц, сходили в кино, купили фильм, обнялись, уютно, хорошо, зимний вечер, он теплый, уютный, привычка. «Люблю или не люблю?» – спрашивает девушка, «как мне определиться? Вдруг в моей жизни будет что-то другое». Вот подружки рассказывают о бурном сексе, о каких-то ухаживаниях, о каких-то дальних поездках, о каких-то чудесных подарках. У меня есть подарки, она говорит, то, что нужно в быту. У меня есть замечательный человек, который, в принципе, меня послушает. Как и в любых отношениях, бывают какие-то притирки, но они на фоне фыр-фыр-фыр-фыр-фыр, и тут же помирились. Умная девушка прочитала в какой-то умной книжке о том, что это называется общение на уровне внутренних детей. Абсолютно правильно, и, наверное, моя основная задача сейчас научить влюбленных не зацикливаться на своем внутреннем возрасте. Вообще нельзя все время залипать на одном и том же возрасте. В том-то и радость в любви, что она разноцветная. Она не может быть черно-белой. Она не может быть или не быть. Она не может вот только сейчас, здесь, сейчас будет так, как я хочу. Но он не должен совершать стереотипные поступки. И если вы живете стереотипно по учебникам, по книжкам или по каким-то советам, то мне вас просто искренне жаль. Потому что любовь — это такое чувство, когда и надрыв, и ревность, и переживание расставания, и неожиданности от каких-то маячков из прошлого, и просто настоящее, в котором человеку хорошо, это и есть ее палитра. Там есть и чернила, там разные-разные краски, но в том-то и радость любви, что она обманная страна. В том-то и радость ее, что каждый из нас в ней участвует как актер, и нельзя не играть. Нельзя, если все говорить прямым текстом. Вот так, вот так, вот так и вот так. Сделай вот так, принеси, вот здесь меня потрогай. Вот так хорошо, хорошо, дышишь плохо, там, наелся чесноку, не подходи ко мне. Это уже как раз общение на уровне взрослых людей, когда 2 взрослых человека встречаются, даже ваших внутренних. Это какие-то такие умные люди, сидящие дома, такие, все такие правильные, а смысл? Смысл, любящий человек, он очень похож и на ребенка, и на взрослого, и нам иногда... И бесит-то то, что ты в состоянии внутреннего взрослого хочешь серьезно поговорить о любви, о чувствах, может быть, признаться. Только ты начинаешь рассказывать ему про облака, про радугу, которая над тобой, а он из того и всего начинает смеяться или заснет. То есть, когда мы не совпадаем по вот этим вот частотам, вот здесь начинаются затыки. Нужно четко приспосабливаться. Посмотрите, в каком мы настроении, кто сейчас в нем, в твоем любимом человеке. Помимо того, что у нас мужчина и женщина в каждом в разной пропорции, точно так же у нас должны жить разные возраста. И включать, и спасаться можно. Вы представляете, когда у вас, допустим, дома недопонимание какое-то, или в паре, непонятные какие-то моменты, ведь можно придумать красивую сказку о том, что жила-была мышара, ей очень хочется на ручке, мышара хочет замуж за кота. Это же прекрасные такие вещи, когда можно подать все, что тебе нужно сказать молодому человеку, только совсем иными словами, без заумности, без какой-то фундаментальности. И наоборот, если вы все время дети, нужно однажды сказать: слушай, а давай-ка, старик, мы с тобой сядем и пропишем, зачем я тебе, зачем ты мне, что я приобретаю от того, что ты будешь в моей жизни, что тебе нужно дать, чтобы ты был счастлив. Иногда оставляйте такие листочки, потому что там могут быть большие и очень важные мысли. Пишите как можно быстрее, не старайтесь, но там иногда бывают такие фундаментальные предложения, которые много лет могут греть душу или давать установки на счастье и что нужно сделать для того, чтобы быстро выйти из ситуации. Как бы ты хотел, чтобы я поступила? Хороший вопрос. Если это очень хорошо сбрасывать весь негатив на разборки своих друзей. Вот у Оленьки и Славика вот так. А как бы она, по-твоему, должна была поступить? А что он, по твоему мнению, должен сделать? И вот здесь вот этой женщине, которая грустит от того, что у нее дома все спокойно и хорошо, я могу сказать только одно. Вот представьте, в вашу жизнь врывается мужчина-ураган. Все разметает на своем пути. Он начинает вам дудеть, какая вы классная, целует вам туфли, заваливает вас сотнями роз, разрушает предыдущие отношения, потом благополучно бросает.
Вот вы сели и думаете, был котяра, он был хороший, надо вернуться к котяре, просим у котяры прощения, он снова пускает, укрывает теплым пледом, все прекрасно, хорошо. Вот интересно, обязательно нужно пройти через вот этот стресс для того, чтобы понять, что котяра хороший. Мечтайте, думайте, стратегируйте, чуть-чуть вперед подумайте перед тем, как обжечься, да? И если вы чувствуете, что вам не нравится именно вот такая подача материала, перестаньте быть мышарой. Это самое простое. То есть что можно сделать для того, чтобы отношения изменились к лучшему? Женщина должна стать женственной. Почему мы не дожидаемся, пока нам откроют дверь? Почему мы в метро, вот несколько интересных ситуаций, женщины ведут себя по-разному. Мужчина пытается подняться, он говорит, сидите, сидите, или наоборот делает такое лицо, что мужчину достать, и она с таким каменным лицом сидит потом. У нас как-то абсолютно прав был Жириновский, когда говорил о том, что вот эти вот 4 шва, которые давят на определенные точки, когда женщины надевают брюки, они делают, усы у нас, конечно, не вырастут, но при этом мы все равно перестаем быть женственными. Надевайте юбки, ищите какие-то определенные моменты и становитесь женственной, мягкой, неприспособленной, иногда хитрой, иногда мудрой, добросердечной. Но при этом, если вы уже не мечтаете о теплом пледе, придумайте что-нибудь другое, чтобы был ваш выход. То есть котяра созидает уют. Попробуйте в этом уюте сделать что-то иное. Может быть маленький скандал, может быть большая разборка и выяснение отношений, может быть пауза в отношениях, давай поживем отдельно, тоже вариант. Посидите подумать, как вам без котяры. Вот некоторые говорят, я уходила, возвращалась, ничего достойного нет, а мне одной скучно, я ничего не умею делать такого, да, он заправлял машину, он занимался моими колесами, он решал очень много моих проблем. А мужчина вот такой нормальный, хороший, достойный человек, который, как хороший обезьяна, несет своей любимый банан, он чаще всего обычно говорит там, я могу сделать для тебя вот это, вот это, вот это, я могу вот это, вот это. Иногда они делают, а мы до такой степени привыкаем к этому, что мы уже не видим ничего положительного. Нам кажется, что в нашей жизни ничего не происходит, пока у нас не случится что-нибудь фундаментальное, скандал, развод. Должна прийти какая-нибудь обязательно беда вот для того, чтобы мы начали что-то созидать. Не надо ждать беды. Не надо. Вот путешествовать из ребенка во взрослого и понимать, что я любимая женщина. Сама позиционируешься мышарой, самой удобно так. Вот если это понять, то можно попробовать жить в другом состоянии. Это довольно быстро и легко можно в себе отточить. Но представьте сейчас, вот опять, если посмотреть на многих женщин, мы перехватываем у мужчин вот эти вот мужские черты, такие сильные, уверенные, харизматичные, что от них ждать всего, мы будем делать все сами. И получается, вот идет такой профессор, вся в розочках, даже если это платье надела, она не умеет его нести, вся в розочках, вся в кружавках, и такой медведь в шифоне такой идет. Надо же правильно это все нести. И этому надо учиться. К сожалению, не учат в школе, к сожалению, не всегда мамы нам могут об этом рассказать. Значит, если вы пошли в качалку, в спортклуб, уйдите из качалки, идите танцевать латиноамериканское танго. Чуть больше женственности, и вы, наконец, увидите в своем мужчине мужчину, а не котяру. Созидать почему-то в последнее время мало женщины стали. Вот, наверное, в этом и есть наша беда, потому что очень много в человеческих отношениях, особенно в отношениях между мужчиной и женщиной, строит она. И я не перестану об этом заявлять. Если что-то не нравится, ну передвинь мебель, ну перекрась волосы, ну поменяй свое поведение, ну изменись категорическим образом, пойди, ну, получи другое образование. Хочешь, чтобы все поменялось? Сделай так, как ты до сих пор не поступала. Хочешь, чтобы что-то изменилось? Ветер может поменяться до 1 секунду. Просто пойди в другую сторону с этим же самым человеком. Свое, новое, скучно тебе, развлекайся. И не перестану это повторять.